Здравствуйте. С самого начала представлю нашего гостя. Сегодня у нас в студии Ахра Бжаня, депутат парламента Республики Абхазия. Итак, Ахра, сейчас такая горячая пора. Идет предвыборная кампания. Очень, мне кажется, она любопытная с разных точек зрения. Об этом мы тоже поговорим. Но прежде всего, я вот как избиратель, твой бывший избиратель, мне бы хотелось бы услышать, грубо говоря, такой вот отчет о прошедшем периоде в парламенте. Спасибо. Ну, действительно, 5 лет я представлял интерес нашего центрального округа в парламенте, интересы, какие-то чаяния граждан. Старался каким-то образом организовать это и в законодательном плане тоже. Ну, так как я в парламенте работал председателем комитета по образованию, науке, религии, делам молодежи, конечно, главная моя задача была организовать работу этого комитета. Ну, в этом плане что-то нам удалось за эти годы сделать, что-то, к сожалению, нет. Начну с того, что нам удалось. Все-таки главное в работе парламентария, депутата — это его законотворческая деятельность. Конечно, не индивидуально все это происходит, коллективно. Вот в этом плане наш комитет окончательно завершил законы, которые уже действуют. Какое-то определенное количество, хотел бы даже их перечислить, я так, наверное, не упомню. Закон о средствах массовой информации, кстати, о праве на доступ к информации, это несколько другая область, об увековечении памяти первого президента, о внесении изменений в закон о почетных званиях, о свободе совести религиозных объединений, о изменении в закон о рекламе, о музеях, об обеспечении доступа к информации в деятельности суда. И вот совсем буквально последний недавно был Леон Галустян выносил последние изменения закона о СМИ с учетом того, что СМИ постепенно мигрируют в электронное пространство, и там мы тоже каким-то образом должны были это регулировать. Кроме того, нами были приняты нормативные документы не в окончательном варианте. Ну, наверное, телезрители, может, кто-то не знает, я скажу, что в парламенте существует такая ступенчатая система принятия нормативных документов, законов там, и так далее. Первое чтение, потом второе чтение и третье чтение. Если конституционный закон или какой-то очень большой или важный закон в этих 4 чтениях. Вот так вот в первом чтении и подготовлен ко второму чтению, но тоже нашим комитетом, подготовлен несколько законопроектов. Это градостроительный, строительный кодекс, большой, такой объемный труд, в котором принимали участие и юристы, и архитекторы, и строители, и специалисты. Закон о Красной книге Республики Абхазия, который в первом чтении принят, я надеюсь, следующий парламент продолжит эту работу. Закон о внесении изменений, закон о историко-культурном наследии. Закон принимался давно, в 1996 году, и, конечно, накопилось масса моментов, которые надо осветить, может быть, с каких-то новых позиций, с учетом новых обстоятельств. Закон о внесении изменений в Земельный кодекс, закон о физической культуре и спорте. Те законы, над которыми наш комитет работал. Ну, комитет ваш, да, он такой профильный, естественно, там очень много связано и со средствами массовой информации, и с молодежью. А все-таки вот скажи мне, пожалуйста, вот из тех законов, которые ты сейчас перечислил, как тебе кажется, насколько они оказались работоспособными? Вот в данном конкретном случае, если мы будем говорить, да, перечисленные законы, практически все, они были веянием времени. То есть действительно сама нас подталкивала к тому, что это надо изменить. Конечно, большинство из этих законов, подавляющие, они работают, на мой взгляд, достаточно эффективно сегодня. То есть прямо с момента принятия, с момента подписания президентом и вступления в действие, скажем так, они чуть-чуть изменили нашу действительность, изменили взаимоотношения субъектов права, граждан и так далее. Эти законы, безусловно, работают. Скажи мне, пожалуйста, вот какой закон является, который вы рассматривали именно в своем комитете, является гордостью, так сказать, вашего комитета? Ну, я бы так не дифференцировал бы, потому что все-таки в комитет входят разные люди. У нас это и
люди со спортивной биографией, журналисты, действующие, и юристы, и экономисты. И, конечно, каждый из членов комитета, он в какой-то определенной степени больше соответствует по духу, по своим профессиональным навыкам, знаниям той или иной области знания закона. Не могу сказать. Я могу сказать, что нам не удалось. Да, это, кстати говоря, следующий был вопрос. Хотелось бы, конечно, я всегда так думаю, что нужно-то начинать по-абхазски вообще с хорошего, да, а потом переходить на что-то такое, что может носить какой-то негативный оттенок или характер. Действительно, вот что не удалось и о чем ты сейчас сожалеешь, и хотелось бы, чтобы следующие парламентарии добили это дело. Ну, я скажу, о чем, вот, что нам не удалось, о чем я жалею. В первую очередь, конечно, это связано с законом образования. Но на самом деле оказалось немножко сложнее, чем я думал с самого начала. В общем, вся ситуация с образованием в стране. Ведь закон – это какой-то вершина айсберга, который просто регулирует те отношения, которые уже существуют в обществе, в академических институтах, в университетах, в школах и так далее, и так далее. К сожалению, и моему сожалению, в этом, конечно, доля моей вины, безусловно, есть, мы не смогли консолидированно сообща сформировать единую концепцию. Вот что мы хотим от этого? Какую роль должно играть образование в стране? Как оно должно финансироваться? Какая должна быть его экономика? То есть, какой нужно быть... То есть закон об образовании был принят, а вот Нет, такого закон об концептуального образовании, отношения... к сожалению, не был принят как это нашим так, созывом. вот до сих пор и нет у нас закона Нет. об образовании? Вот это первый такой момент. Хотя, несмотря на то, что, скажем, в сегодняшнем министерстве есть несколько вариантов того, что можно уже подготовить к первому чтению таких вот болванок, хорошо проработанных. Но я думаю, что парламент следующего созыва сможет с этим министерством хорошо, качественно поработать. И второй момент, то, что нам не удалось, это закон о телевидении и радиовещании. Ты знаешь, что мы были сторонниками внедрения, или хотя отчасти внедрения системы общественного телевидения, когда государственное телевидение преобразовывается в национальное телевидение, а высшим руководящим органом этого института является совет, управляющий совет, который назначает директора. Да, вы были за такую инициативу, нам казалось, а мы были против. Нам казалось, что такая система будет представлять интересы граждан в меньшей степени, чем интересы, скажем, одной из ветвей власти, например, исполнительной власти. Да. То есть это нам тоже не удалось, хотя мы этот закон 2 или 3 раза выносили на сессии, но ни разу он не смог набрать нужного количества голосов. 1 раз голос не хватал, 2 голоса не хватало, но тем не менее. Да, и мы были удовлетворены таким решением, должен признаться тебе. Мне кажется, что это справедливо. Для того, чтобы принимать вот закон в том виде, в котором вы представляли, тут многое нужно было бы изменить и подготовить для того, чтобы он функционировал, а не был бы просто каким-то произведением на бумаге. Я бы хотел, чтобы ты рассказал вообще как бы о вот работе 5-го созыва. Ты кое-что рассказал в этом направлении, но мне бы хотелось, чтобы ты рассказал, что собой представлял этот 5-й созыв, по-твоему, и дал бы ему оценку, в общем-то. Вот такую смелость от тебя я ожидаю. Ну, может, эта оценка будет немножко субъективная, но, тем не менее, я, кажется, могу дать такую оценку. Мне кажется, этот парламент, он отличался от парламентов всех созывов, по крайней мере, вот, насколько я знаком с этой темой. Во-первых, выборам в этот парламент предшествовала колоссальная политическая работа оппозиции. Ведь не случайно так получилось, что почти все лидеры оппозиции были избраны в этот парламент, а потом, как бы со второго захода, если так можно сказать, были доизбраны, когда кто-то уходил в исполнительную власть, и они избирались. И кроме этого, вот эта работа оппозиции 9, 10, 11 годов, она сформировала такой фон в обществе, благодаря которому в парламент попали и независимые депутаты тоже. Позже вот это вот
не знаю, вот симбиоз независимых и оппозиционных депутатов, постепенно они притерлись, нашли общую экономическую, идеологическую платформу и стали выступать каким-то единым блоком. То есть этот парламент по принципиальным позициям, по качеству принимаемых решений, потому насколько он глубоко изучал те иные вопросы действительности, на мой взгляд, был очень независимый. Не было такого, что какой-то дядя в президентском кресле мог сказать, вот давайте так, и все остальные делают так. Хотя мне кажется, что парламенты последних созывов как раз этим грешили. Ну, то есть тогда были, да, несколько ситуаций, которые носили конфликтный характер, а вот за время работы парламента 5-го созыва я что-то не припомню конфликтной ситуации между парламентом и президентом. Конфликтных ситуаций и острых ситуаций было более чем достаточно, и я, в принципе, о них тоже скажу. Но сейчас я еще вот одну вещь хочу сказать. Понимаете, когда парламент не единообразен, когда там присутствует разница взглядов, которые присутствуют в обществе, это отражается и на качестве работы этого института сама по себе тоже. Вот посмотрите, например, внутренняя конкуренция, да, как вообще конкуренция везде, она способствует улучшению качества чего бы то ни было, будь это продукты или там законы. Какая разница, понимаете? Люди, которые выносили законопроекты на рассмотрение этого парламента, зная, что он не единообразный, что там присутствует разность во мнениях, старались готовить их очень хорошо. То есть уровень подготовки документов, на мой взгляд, вырос. Это первое. Второе, депутаты научились использовать практику дипломатии, внутренней дипломатии, убеждения. И это тоже как бы улучшило результирующие моменты. И кроме того, разность, что ли, во взглядах способствовала тому, что многие вопросы, которые ставились в обществе, но которые не ходили понимания других институтов власти, они начинали реализовываться через парламент. Я вам несколько таких могу сказать. Ну, во-первых, известная наша история с энергетикой, с поднятыми тарифами. Была создана комиссия, сегодняшний гость тоже имел удовольствие работать. И было принято совершенно четкое решение, которое противоречило тогдашним выводам об энергетике исполнительной власти. И это было изменено. Я могу вам напомнить знаменитую комиссию, которую возглавлял Аслан Алексеевич Кабаев по поводу паспортизации, незаконной паспортизации жителей Гальского, Творчатского, Ачимчинского района. Эта комиссия была сугубо парламентская, чисто парламентская. Изначально, с момента поднятия вопроса его публичности, работы комиссии и результат работы, это все было исключительно деятельность этого парламента. То есть, так сказать, мы отчасти восстановили это равновесие, которое должно присутствовать в обществе между ветвями власти. Если у вас этого равновесия нет, если нет этого знаменитого принципа сдержек и противовесов, тогда любое решение, которое кому-то покажется верным, неважно, является ли оно верным на самом деле или нет, будет готовиться проходить через парламент без всяких проблем. И не факт, что это всегда будет в интересах наших граждан. Да, для того, чтобы дать оценку вообще и парламенту, любому другому какому-либо объединению или общественному движению, государству, власти вообще, положительная оценка бывает, отрицательная оценка и нейтральная. Но у нас сейчас тут нету того человека, который даст нейтральную оценку. А раз мы говорили столько о положительном, мне бы хотелось все-таки, чтобы ты как-то высказал свое мнение в отношении того негатива, который происходил, тех скандальных, прямо скажем, ситуаций в парламенте. Было и такое, да. Но я помню несколько событий, которые носили такой кризисный, честно говоря, даже скандальный характер,
который, безусловно, не красил и исполнительную власть, то есть законодательную власть, и как вообще имидж нашего государства. В целом, не знаю, может быть, это что-то такое, как вирус вообще, который сопровождает наш биологический вид, вот эти вот конфликты, потому что, когда я читаю в прессе, время от времени такое везде происходит. Ну, в нашем Тут случае важно, чем это что обусловлено? Я хочу сказать, что важно не то, что это происходит, хотя и это должно быть каким-то образом ограничено, купировано. Ваши законы, ваши нормативные акты должны таким образом быть выстроены, чтобы они защищали вас от коллизий такого рода. Но важно еще другое. Если это происходит, насколько вы эффективно можете с этим бороться, и насколько эффективно вы этому можете противостоять. Вот в данном случае, мне кажется, что все-таки, несмотря на кризис, парламент находил в себе силы преодолевать их, принимать в итоге верные решения. И, кстати, должен сказать, что, вот, помните, был конфликт, связанный с передачей в собственности одной из, по-моему, автодорожных компаний, а потом был конфликт, связанный с статусом неприкосновенности депутатов. И в том и в другом случае, несмотря на то, что продолжалось на протяжении какого-то периода, и не с первого раза парламент принимал верные решения, все-таки эти решения были приняты, находились в одном случае просто была снята статус неприкосновенности с депутата, дан ход уголовному делу, и вы знаете, как бы, к чему это привело. Были и другие события, которые представляют собой нечто из парламентской внутренней кухни, которая не афишируется. Об этом очень редко узнает пресса, но это какие-то моменты, которые происходят внутри. И тоже не всегда это было, на мой взгляд, верно, не всегда это было обосновано. Но каждый раз вот это напряжение в парламенте вызывало внутреннюю дискуссию. Иногда внутренний конфликт, иногда очень жесткие конфликты. И за счет того, что, вот я повторюсь, парламент не был единообразным, что в нем всегда присутствовала разность мнения, и эти люди, которые представляли эти мнения, опирались и на общественность тоже, мне кажется, всякий раз нам удавалось находить вот такое вот верное решение. И уровень парламента, уровень его финальных, заключительных решений никогда не был ниже того, на котором вообще должен находиться вот законодательная власть. Это если завершать нашу тему в отношении 5-го созыва, все-таки какую, возможно, формулировку, а может быть, оценку ты бы дал в заключение? Я думаю, из всех парламентов, вот, он был, наверное, самым влиятельным парламентом. Если не брать в расчет парламент 1-го созыва, который на самом деле был народным советом и представлял такой симбиоз законодательной и исполнительной власти, это немножко другое. Из всех парламентов, вот, которые я помню, которые могу окинуть взглядом, мне кажется, этот был самый влиятельный. Он сыграл... Самый влиятельный на что? Он сыграл самую большую роль, как мне кажется, и в каких-то процессах общественно-политических, которые происходили в стране. И он просто огромную работу в законодательном плане провел. И потому степени доверия, который парламенту вот, питали обычные простые граждане, мне кажется, тоже здесь было все на достаточно хорошем уровне. Я думаю, это был самый влиятельный и самый непослушный парламент, наверное, за все годы. Оценка? По какой шкале? Пятибалльной? Ну, мы же все учились по пятибалльной. Я думаю, 4. 4. Скажи мне, пожалуйста, вот еще добавочный вопрос к этой же теме все-таки. Ты считаешь, что вот 5-й созыв, он достаточно основательно повлиял на формирование общественно-политической ситуации у нас в стране? Да. Ты говорил о том, что да, многое изменилось, и парламент в этом смысле да, оказал какое-то действие на общественно-политическую ситуацию. С другой стороны, хотелось бы знать, как это проявилось, на твой взгляд.
Ну, то, что повлияло, это однозначно. Вот возьмем, к примеру, известное событие, драматическое событие мая 2014 года. Вообще, я должен сказать, что любое общественное движение, какое бы оно справедливое не было, или какие бы правильные идеи за этим не стояли, всегда несет в себе некий такой вот деструктивный потенциал, что ли, да. И очень важно, чтобы в обществе, в структуре института власти нашлась такая организация, такой институт, который мог бы этот процесс стабилизировать. Вот в данном случае, мне кажется, что колоссальная роль парламента этого созыва была в том, что он сумел в непростой ситуации сохранить вот эту вот ситуацию на уровне законности, конституционности, предсказуемости. Все решения, которые принимались после этих событий, они все соответствовали Конституции и букве закона. И за этим всегда стояло решение парламента. Его законы, его постановления, его авторитет. То есть мы не можем сказать, что что-то происходило анархически. Всегда последнее слово было за народно избранным институтом, который фактически представлял мнение всех граждан страны. И это вот легитимизировало эти процессы и дало им такое законообоснованный, что ли, импульс в будущее. Потом дальше, знаете, были президентские выборы, которые принимали участие. Все политические силы, все их признали, и мне кажется, это Скажи мне, выход пожалуйста. из кризиса такой вот дало. Да, но я так понимаю, что на общественно-политическую ситуацию действительно парламент влиял и действительно пользовался таким авторитетом, что ему доверяли много, и в конечном итоге из некоторых кризисных ситуаций выходили благодаря именно работе парламента. С другой стороны, не только, наверное, но ну в да, том не числе, только, да, конечно, в том да. числе, Ну, раз мы конечно. говорим сейчас о вашей работе, то есть мы как бы оцениваем работу непосредственно пятого созыва. Вот скажи мне, пожалуйста, а как ты вообще сейчас охарактеризуешь вот ту общественно-политическую ситуацию, в которых проходят выборы в шестой созыв уже парламента? Я бы шире немножко посмотрел. Не просто выборы, а вообще общественно-политическая ситуация. Мне кажется, тут есть о чем сказать. И есть такие точки беспокойства, что ли. Вот, лично, например, моего беспокойства. Вообще, мне кажется, что самый высокий уровень государственности у нас как раз был в первые послевоенные годы. Почему? Ну, наверное, в первую очередь, потому что человек, который формировал вот эту основу этого государства, не один, конечно, с соратниками, он заложил настолько сильные, мощные фундаменты, мощные основы, что мы до сих пор вот никак расшатать не можем, понимаете. С одной стороны, это человек был, который в состоянии способен увидеть на десятки лет вперед. Вот этот взгляд вперед присутствовал. И во-вторых, человек, опять же, конечно, с командой, которые готовы были обоснованно рисковать, знаешь, которые готовы, а давайте попробуем, давайте сделаем. Вот это желание рисковать было, в свою очередь, опиралось на веру в народ настолько сильную, что он ставил перед нами очень масштабные, очень серьезные задачи, задачи, которые, не знаю, не по ключу были бы некоторым сложившимся государством. Поэтому, мне кажется, первые годы мы смогли очень многое сделать, очень сильно продвинуться вперед, именно потому, что мы не боялись рисковать, верили друг в друга. И вот этот взгляд вперед присутствовал. Мы были амбициозные, хотелось сделать что-то такое, что останется на века. Сегодня, мне кажется, вот это мы начинаем терять. Стали более осторожные, более прагматичные. Вообще, наверное, напоминаем мне какого-то вот что-то, мимо чего проходит караван. Мы стоим на месте. Если этот караван цивилизации уйдет слишком далеко, это может не очень хорошо закончиться. Вот этим я немножко вот обеспокоен в сегодняшней ситуации. Надо сделать так, что в том числе и в парламенте были люди, которые в состоянии генерировать новые, свежие идеи, смелые идеи,
Люди, которые будут думать не о каких-то интересах сиюминутных сегодняшних, а тех интересах, которые могут осуществиться через 5, 10, 20 лет в будущем. Вот, ну, мы плавно перешли как раз к следующему очень интересному для меня вопросу. Это вопрос, и темой тоже можно назвать, особенности нашей нынешней избирательной кампании. Но конкретно об этих особенностях я не буду говорить. Мне кажется, каждый из наших телезрителей на себе как-то ощущает их, глядя на те эфиры и представления кандидатов, которые идут на канале, в прессе, на телевидении. Вообще, как бы ты вот о нынешней выборной кампании отозвался? Но я, к сожалению, должен признаться, что я не очень внимательно смотрю эфиры. Мы, когда говорим об избирательной кампании, мы смотрим на нее как бы вот целиком, знаешь, на всех кандидатов, в том числе и на тех, кто, наверное, не надо было баллотироваться, понимаешь. И оцениваем ее, эту кампанию вот в целом. Но в итоге граждане выбирают всего 35 человек. И вот когда они их выберут, когда мы увидим вот эту конфигурацию, которая сложилась, тогда, мне кажется, можно будет сделать такую оценку. Единственное, чего я не хотел бы, чего я вот опасаюсь, это чтобы шестой созыв парламента был менее политичным, что ли, менее представительным в плане политических сил, чем пятый созыв. Вначале я сказал, что вот отличие пятого созыва было как раз в том, что в нем были представлены политические силы. Несмотря на то, что у нас не пропорциональная система, а мажоритарная работа, мы выбираем не партии, а людей, эти люди представляли все-таки в пятом созыве политические силы. У меня такие опасения, надеюсь, они не оправдаются, что в этой избирательной кампании больше представлены не политические интересы, а интересы другого плана, экономические, групповые или какие-либо другие. Мне кажется, это будет дауншифтинг такой, немножко спуск уровня парламента и его потенциальных решений. Но, надеюсь, этого не произойдет. Надеюсь, что политическая компонента в парламенте, она будет по-прежнему такая достаточно на высоком уровне. Что еще хочу сказать? Вообще, я как бы не консерватор, но парламент — это как почва. Там всегда должен быть какой-то слой, который примет новый слой. И в этом плане мне кажется, что если в составе шестого созыва было бы, не знаю, человек 5-10, может быть больше, 15, как там избиратели решат, из этого созыва это бы как бы легче ввело новых людей в эту работу, потому что в парламенте первый год, как минимум, вы просто ориентируетесь. Вы не совсем понимаете вот этих механизмов, которые работают в парламенте. Вы не совсем понимаете взаимоотношения ветвей власти. Вы с трудом усваиваете регламент. Есть какие-то свои определенные сложности, которые должны пройти. Конечно, если у вас есть кто-то, какая-то группа, которая может это адаптационный период провести проще, я думаю, что и сама работа парламент пошла более эффективно. Реформы, которые вот предлагались сейчас и которые, собственно говоря, еще и не доведены до какого-то уже определенного такого состояния, что необходимо было бы сделать, на твой взгляд, вот в первую очередь, сейчас будущим выборам? Я понял. Я никогда этого не скрывал. Я в парламенте ни раз, ни два, ни три голосовал это. Я считаю, что нам просто крайне необходима смешанная система. Вот мы не смогли этого сделать. Мы приняли закон в первом чтении. Это конституционный закон, который требует 4 чтений. Но мы не смогли довести его до конца в период, который нам позволял бы провести выборы. Прямо перед выборами этого нельзя делать. То есть для этого тоже существует определенный закон. Что это дало бы нам? Понимаете, когда вы выбираете человека, вы выбираете просто его какие-то его качества, там, или может он ваш родственник, или может быть он вас сослуживец. Но когда вы голосуете за объединение политическое, вы всегда голосуете, как правило, за идеи, за их программы, за их принципиальные взгляды на что-то.
Это в первое. нашем случае, когда вот Не, мы не, не. сейчас Это встречались с разными представителями. Это всегда так. Не надо говорить И наш у случай. всех Наш случай ничем отличается от всего остального. Вот, пожалуйста, на Горный нет, Карабах отличается. ездила у нас Можно делегация. я тоже возражу как-то? А можно Вот, я например, если сперва говорить, договорю? Вот говорить смотрите, о ездила партиях, там делегация. очень много одинакового, однообразия присутствует. И можно сказать, даже некоторое единомыслие. И мне кажется, что сейчас, даже если бы, вот, например, принят был бы этот пункт в отношении того, чтобы по партийным спискам, да, представлялись бы кандидаты. Мне кажется, мы к этому еще тоже не готовы, потому что вот за все время существования передачи Айзера не было представлено существенных каких-то идей, которые бы между собой конкурировали. Если мы думаем о нашем обществе как о нечто таком, что не в состоянии принять современных политических реалий, если мы так низко о нем думаем, если мы такого мнения о нашем обществе, тогда да, ты прав. Почему о нашем обществе? Но Речь я идет же совершенно о наших другом. партиях. Я считаю, что наше общество достаточно продвинутое. Вещи, которые мы делали на протяжении нашей небольшой государственности, которые, собственно говоря, позволили выжить в очень неблагоприятных условиях, говорят о самой политическом состоянии общества как очень высоком. Кроме того, у нас есть политическая традиция. Вы это никуда не можете деть. В советское время, когда вообще никому это не позволялось, мы поднимали голос и по поводу своих прав, и в разных областях, по поводу своей государственности и так далее. Это все есть, оно никуда не делось. Политически, я бы даже сказал, профессионально и образовательный уровень абхазского общества достаточно велик. Самосознание народа находится на очень высоком уровне, что мы могли применять все современные оправдавшие себя институты. То, о чем мы говорим, институт партийных выборов, один из них. Кроме того, я хочу вам сказать, что дает доступ свежей крови в парламент тоже. Почему так мало представителей женщин в парламенте? В нашем составе всего одна была. Хотя я считаю, что огромное количество гуманитарных, и не только гуманитарных вопросов, они могли бы более качественно и более профессионально там представить. Если бы мы пользовались пропорциональной системой, вы в вашей партии могли бы включить просто волевым образом несколько женщин, первую, скажем, десятку, голосовали бы за них тоже, они были бы выбраны. И так далее, и так далее. Это то, чего мы испугались, но что надо было сделать обязательно. Я надеюсь, будет еще сделано. Хорошо, скажи мне, а почему ты не баллотировался вновь в парламент? Может, я через один буду баллотироваться. Хороший ответ, если ты на этом закончил. Нет, просто иногда у нас какое-то вот такое складывается. Часто меня спрашивают, почему. А что должен был? Знаешь, жизнь Но если многообразна. ты удовлетворен работой парламента, если ты, как ты говоришь, вот первый год уходит на какое-то такое Притирку, притирку, вникнуть нужно в сущность вещей и так далее. Все это у тебя произошло, у тебя есть какой-то опыт, и, наверное, по сравнению с теми, кто впервые туда вот попадет, есть какое-то преимущество? Преимущества, конечно, есть, но недостатки тоже есть. Скажу, какие. Нахождение во власти, оно немножко замыливает взгляд. Вы теряете способность свежо, по-новому смотреть на многие вещи. Мне кажется, что люди, которые придут в парламент с новыми амбициями, как-то, может, более эффективно смогут это осуществлять. Кроме того, ведь никто не говорит, что я там ухожу из политики окончательно. Нет, это просто невозможно. Я с удовольствием буду сотрудничать и с новыми депутатами, наверное, со старыми тоже. У меня есть такая идея, может, мне получится реализовать, что я немножко поработаю на вот этом поприще партийного строительства. Мне было бы очень интересно этим заниматься. Коротко, пожалуйста, ответь. Как ты относишься к тому, что в парламент сейчас баллотируется бывший президент Республики Абхазия Александр Анклав? Ну, юридически, наверное, да, нет никаких
противоречий, он там не преследуется по закону, он гражданин, соответствует по цензам. Но кроме юридических сторон, обычно, когда мы выбираем что-то или кого-то, существует масса других вещей. Вот часто мы слышим такую фразу: ой, я за него никогда не проголосовал бы. Почему? У этих людей тоже все нормально с анкетой. Наверное, есть вещи, которые выходят за пределы формально юридические, определяющие вот это наше мнение. Мне кажется, что возмущение, вот общественность, которая копилась, начиная с 2008 года, кончая там 2014 годом по поводу этой деятельности по незаконному огражданствлению граждан Грузии, оно просто сыграло колоссальную роль, вот, в частности, и в судьбе этого человека тоже, понимаешь. Кроме того, многое изменилось в политическом плане тоже. Сегодняшняя оппозиция, как умеренная, так и, скажем, такая активная оппозиция, не готова воспринимать новых лидеров. У них свои планы, своих целей и задач. И я не думаю, что экс-политиков с их багажом, там, я не знаю, незаконной паспортизации, той же самой российской базы, да и многих таких вещей, они готовы воспринять как такого соратника в движении в каком-то направлении. Много изменилось, и, может быть, политики, которые находятся за пределами Абхазии, не всегда это чувствуют, не всегда чувствуют, что здесь происходит. Конечно, советовать я не могу, но лично я не проголосовал бы за человека, который ушел с высшего государственного поста по причине манипулирования институтом гражданства. Таково мое личное и субъективное мнение. Никого его не навязываю. Ну, удачи тебе в твоем поприще, на твоем уже более свободном поле, где ты сможешь достаточно продуктивно работать. Я так думаю, что где бы ты как ни прилагал свои усилия, у тебя в этом смысле будет получаться все достаточно достойно. Потому что я вот заметил, и многие, наверное, со мной телезрители согласятся, и это не лесть, что в принципе вот то, что необходимо в парламенте, а это самоотдача, вот, умение находить нужную дорогу, это было присуще тебе и многим членам парламента 5-го созыва. Я нашим телезрителям хочу напомнить, что я хотел бы еще, можно одну фразу? Тогда я не буду нашим телезрителям ничего напоминать, продолжить. Да, я хотел бы поблагодарить, честно говоря, вот как-то я об этом не сказал. Наверное, главное, то, почему я пришел сегодня сюда, это вот, я хотел бы сказать слова благодарности моим избирателям, кто меня поддерживал, кто как-то соглашался с тем, что я делаю, давал какие-то силы, потому что, честно говоря, бывали моменты, когда просто хотелось все бросить и уйти, и вот просто люди звонили, приходили, я этого никогда не забуду. Спасибо и тем, кто критиковал мою деятельность, потому что это тоже нужно. Иногда мы попадаем во власть, и кажется, что у нас там вырастают крылья, мы самые умные, самое главное, на самом деле не так, надо время от времени как-то приземляться тоже. Хотел поблагодарить своих коллег в парламенте. Мне было очень интересно работать. Не со всеми я соглашался, и не все со мной соглашались. Но я чувствовал вот этот командный дух. Было это. И я думаю, что и депутаты, и аппарат, который очень плодотворно и очень самоотверженно в ряде случаев просто работал, они сыграли какую-то определенную роль в нашей государственности. Мне кажется, что главное достижение этого созыва в том, что мы сумели восстановить вот это вот, как вот, знаешь, табурет должен на 3 ногах стоять, чтобы не упасть. Вот и независимость этих 3 ветвей власти, как мне кажется, мы сумели восстановить. Ну, посмотрим, жизнь покажет. Большое спасибо, Ахра, за то, что ты пришел, поделился своими соображениями. Нашим телезрителям напомню, у нас в гостях сегодня в Хастагула Амта был депутат парламента Республики Абхазия Ахра Бжания. Спасибо. Спасибо. Всего доброго.